Нам в этом году осталась, так сказать, новая часть города. Это вот улица Парковая, Набережная, Полоскова, Манежная, вот эти улицы остались. И внутриквартальные проезды, вот такие вот, как вот на этом сейчас мы находимся. Допустим, вот за общежитиями по улице Заводской, там проезд возле школы 174. Ну, я уж не помню точно, не во всех проездах заложен ямочный ремонт. Ну, и еще осталась эта старая часть города, так называемый в народе Шанхай, там это Дзержинского, Горького, Чехова, вот там улицы. Ну, там все на каждой улице по 50 квадратов заделать.